В этом занятии мы с вами разберем стратегию, по которой будем продвигать наш сайт, а также разберем аудит конкурентов, которые уже находятся в топе поисковой системы. Итак, у нас существует несколько стратегий продвижения. Первая стратегия продвижения это когда мы определяем, по каким запросам мы будем продвигать наш сайт в топ. Низкочастотным, среднечастотным и высокочастотным запросам. Что эти слова обозначают? Каждый запрос, который вводит пользователь в поисковую систему, вводится в нее в каждый месяц определенное количество раз. К сожалению, нет такого правила, что если люди вводят 10 раз один и тот же запрос в месяц, то это низкочастотный или среднечастотный. Это очень сильно зависит от тематики. Для себя вы должны понять, что запросы, которые для вас самые важные, которые вводят больше всего раз в поисковую систему, это высокочастотный запрос. Запросы, которые вводят среднее количество раз, которые вводят немного и немало, основные запросы вашего бизнеса это среднечастотный запрос. Низкочастотные запросы это запросы, которые вводятся всего лишь 1, 2, 3, 4, 5, несколько раз в месяц. То есть это в основном очень длинный запрос. Давайте приведем пример. SEO — это высокочастотный запрос, курсы SEO — это среднечастотный запрос, а курсы SEO онлайн в Киеве — это низкочастотный запрос. Итак, при выборе, с каких же запросов начать продвижение, с высокочастотной, среднечастотной или низкочастотной, я советую начинать именно с тех запросов, которые вводят несколько раз всего лишь в поисковую систему. Те точные запросы, которые очень легко в течение недели, двух недель, возможно, даже месяца вывести в топ, и они уже начнут приносить вам, да, небольшое количество посетителей, но это уже будет посещаемость вашего сайта, уже будут заказы и новые клиенты с seo следующая вещь которую вам нужно будет определиться это количество направлений в продвижении возможно у вас огромный ассортимент в вашем интернет-магазине вы занимаетесь совершенно разными направлениями к примеру сантехниками шторами плиткой и так далее и так далее или уже у вас несколько бизнесов совершенно разных направлений я бы посоветовал взять одно самое прибыльное направление вашей в вашем бизнесе и начать продвижение именно с него чтобы вы поняли какие вещи вам делают легко какие тяжело какие вещи действительно работают в вашем бизнесе и вы чтобы вы на этом бизнесе оттестировали все те механизмы которые мы вам даем и чтобы увидеть что они действительно работают и после чего уже брали за остальные ваши проекты остальные, остальные ваши направления если вы решили э, продвигать несколько направлений, то вам очень важно сделать их по приоритетности. Выставить их по приоритетности, потому что в любом случае вы начнете писать тексты в какую-то одну категорию, а потом будете писать в остальные. Начнете закупать ссылки в одну категорию, потом в остальные. Начнете оптимизировать ваш сайт с одной категории, потом будете делать остальные. Как же выбрать нам с вами направление? по приоритетности. Первое, это, конечно же, те направления, которые самые маржинальные, которые приносят вам больше всего денег. Возможно, это та категория товара, которая у вас больше всего на складе или больше всего у вашего поставщика. Возможно, это те услуги будут находиться в топе, которые э, вам нужно потратить очень мало времени, но при этом они приносят вам э, больше денег. Исходя из этого, вы делаете все ваши направления по приоритетам и будете начинать с самых важных, самых главных, чтобы они начали приносить вам прибыль. Сейчас мы с вами Посмотрим несколько сервисов, которые вам рекомендую использовать для того, чтобы находить э, персонал, для того, чтобы находить сотрудников на определенные виды работ, которые мы с вами будем делать. Итак, первый сервис это WorkZilla. Очень доступные сервисы, там очень дешевая стоимость и огромное количество людей, которые уже ищут, когда вы дадите им работу. Следующий сервис, который хочу вам порекомендовать, он украинский, называется Кабанчик, он ничем не уступает международным аналогам. Итак, теперь мы переходим к... Аудиту конкурентов для того, чтобы нам понять, сколько времени, сил и денег нам нужно потратить, нам нужно понять, как какие сайты находятся в топе и насколько мы сейчас от них с вами далеко это будет такой excelский файлик в котором у нас будет определенные колоночки итак начнем с первой колонки первая колонка э, показывает юзабилити сайта вы ставите от 0 до 10 э, как вы понимаете как вы ощущаете этот сайт насколько вам удобен для пользователя сайты которые находятся в топ-10 по вашим основным запросам выставляете от 0 до 10 на каждом сайте если вам какой-то сайт действительно понравится я советую сделать небольшие пометочки, чем именно ваш задел этот сайт и чем именно он понравился, для того, чтобы потом сделать аудит также и своего сайта и сделать так, чтобы э, в нем было все э, максимально идеально. Следующий столбик в нашей с вами таблице будет касаться структуры сайта. Также наших конкурентов оцениваем от 0 до 10, какая у них структура, насколько удобны расположенные разделы, категории, подкатегории, услуги, насколько удобно вам перемещаться между страницами этого сайта. И также в конце обязательно поставьте от 0 до 10 в вашей структуре, посмотрите, чем ваши конкуренты сейчас лучше, чем вы, и что вы можете изменить в своем сайте для того, чтобы ваш сайт попадал в топ. Следующая колонка в нашей табличке будет возраст сайта, для того, чтобы мы понимали, как долго уже сайт находится в сети интернет ваших конкурентов. Проверяем мы это через сервис, который называется webarchive.org. Заходим туда, вбиваем конкурентов и смотрим, как давно ваш конкурент уже занимается этим бизнесом, как давно его сайт размещен в сети интернет. Следующая колонка – это возраст домена. Эта информация нам также необходима, чтобы мы понимали, как давно человек купил домен. Возможно, это 5 лет, возможно, 10 лет, а сайт он разместил совсем недавно. Это мы проверяем через сервис whois.com. Заходим на этот сервис, вбиваем адрес вашего конкурента и смотрим эти данные. Следующая колонка будет Посещаемость сайта, посещаемость сайта ваших конкурента, чтобы вы поняли, когда вы будете находиться на таких же позициях, примерно какая посещаемость будет у вашего сайта. Делаем это мы через сервис, который называется similarweb.com. Заходим туда, вбиваем адрес конкурента и смотрим, какая посещаемость у вашего конкурента была за предыдущий месяц. И вносим эти все данные в нашу с вами табличку. Дальше мы с вами должны посмотреть на размер всего сайта каждого конкурента. То есть, если у вас одностраничный сайт, а сайт находятся в топе у которых 100, 200, 500 страниц, скорее всего вам также нужно будет сайт сделать такого же размера. Или наоборот, ваш сайт, у которого полмиллиона страниц, а в топе находятся сайты, у которых всего лишь там 50-100 страниц, вы должны подумать, как уменьшить их количество. Итак, делаем это через очень простую комбинацию. Мы вводим в поисковую систему Google следующую комбинацию. Сайт двоеточие и потом вставляем адрес вашего сайта. После чего вы увидите, какое количество страниц проиндексировано поисковой системой, какое количество страниц увидела поисковая система на вашем сайте. И точно так же делаем на все сайты ваших конкурентов и записываем эти данные Табличку. Следующая вещь, которую нам нужно обязательно с вами посмотреть и подсмотреть у конкурентов, это количество ссылок на их сайты. От этого будет зависеть в большинстве бюджет на продвижение. Итак, делаем это мы через сервис, который называется ahrefs.com. Заходим туда, вбиваем адрес конкурента и смотрим, какое количество ссылок уже сейчас есть на ваших конкурентов и смотрим, какое количество ссылок есть на вас, чтобы вы понимали примерно сколько вам нужно будет получить ссылок, возможно, платных, возможно, бесплатных, для того, чтобы ваш сайт также попал в топ поисковой системы и пододвинул все эти сайты. Итак, подводя итоги под этой табличкой, у вас она получилась вся полностью заполнена. И внизу обязательно должен быть также ваш сайт. Мы это с вами делали не просто так, а для того, чтобы вы реально поняли картину мира и поняли, чем отличаются сайты, которые находятся в топе от вашего сайта. Потому что ваша задача сделать ваш сайт на капельку лучше, чем сайты ваших конкурентов. Именно в этом случае поисковая система подымет ваш сайт, а сайты конкурентов отпустятся ниже. В следующем занятии мы с вами разберем все запросы, по которым мы хотим, чтобы наш с вами сайт был в топе поисковой системы.